Если б я был Дед Морозом, я б гордился красным носом, имел бы длинные усы, носил кафтанчик для красы, волшебный красочный мешочек, положил бы я горшочек, и объездил целый свет, всех голодных накормил. Ах, какой мешочек этот, и чего в нем только нету, все б туда я смог сложить, чтобы взять и раздарить. Грустному – веселье, нетерпеливому – терпенье. А кто в недуге боль познал, тому здоровье бы послал. Одинокому – участие, несчастливому – бы счастье. Надежду, веру и любовь, чтобы вечно грели кровь. Никого бы не забыл, всем бы небо подарил. Таким безоблачным и мир, чтобы радостно в нем жил. Если б я был Дед Морозом, встал бы я у елочки и сказал: иголочки, уколите всех по разу, чтобы счастье всем и сразу. Дед Морозом быть согласен, но поверьте, что для счастья нужно каплю потрудиться, чтоб оно могло случиться. Если бы я был Дедом Морозом, чтоб все были здоровы, остановить войну, и чтоб всех были... Папа с мамой. Но главное здесь Новый год не как, а с кем. Я бы делал много хорошего. Тех детей, которые потеряли маму и пап, я бы им нашел маму и пап. Еще я бы им детям, которые болели, я бы им подаю много-много здоровья. Всем-всем-всем подаю подарки, даже не послушаю. Просто они не знают, что это хорошее, что это плохое.